киевская власть в лице нового министра энергетики сообщила, что она получила первый американский СПГ газ через, я так понимаю, либо Польшу, либо через Литву. И далее она намерена получать этот газ по вертикальному коридору. Расскажи, первая часть вопроса, реально ли она могла получить уже СПГ, и через кого, и второй момент, что это за вертикальный коридор и с чем его едят. Я бы предложил танцевать от печки. Печка – это то, что американского СПГ в Европе не существует. Если мы будем внимательно слушать мистера Трампа, как бы мы к нему не относились, он бывший бизнесмен, и к своим словам относится максимально корректно. В его лексиконе нет слов American LNG. Есть только LNG Made in USA. Вот такая чувствительная разница. Сжиженный природный газ по действующему законодательству Соединенных Штатов территорию этой страны покидает на основании сделок на условиях ФОП. С того момента, как газ отгружен в танки газовозов, это собственность компании, которая покупает. Если мы обратимся к статистике, кто покупает: на первом месте компания Total Energy, на втором месте компания Shell и так далее. То есть это действительно СПГ, произведенный на территории США. В Европу он приходит, будучи собственностью европейских компаний. Точка. Что касается вот этого заявления нового министра, вполне может быть и реализовано. Дело в том, что еще во времена существования Совета экономической взаимопомощи газовая перемычка между Украинской Советской Социалистической Республикой и территорией Польской Народной Республики имела место быть. Обеспечение стран СЭФ советским газом такое серьезное направление для гарантированной энергообеспеченности стран, входящих в этот экономический блок. Ее модернизировали, теперь она работает в режиме интерконнектора, может поставлять газ как из Польши на Украину, так и с Украины в Польшу. Годовая мощность 6 миллиардов кубометров, 2,5 миллиарда кубометров направления Украина-Польша, соответственно, 3,5 в обратном направлении из Польши на Украину. Нужен ли здесь СПГ, произведенный на территории США? Правильный ответ – нет, потому что Польша добывает газ сама. Польша получает газ из норвежского сектора Северного моря по знаменитому газопроводу Baltic Pipe. Извините, у меня с английским не очень хорошо. СПГ она получает отнюдь не только из Америки. Есть обязывающий контракт с Катаром. Под него, собственно говоря, регистрационный терминал был построен. С этого направления, да, действительно можно получать газ. Сколько он будет стоить, другой вопрос. Если брать итоги минувшего года, то из всего объема импортированного природного газа через Польшу прошло порядка 30%. Основной объем по-прежнему газ, приходящий из Венгрии и Словакии. Надо гордиться тем, что это американский СПГ. Пусть вот этот министр этой страны гордится. Я еще раз подчеркиваю, это не целенаправленное решение государства США, у которого нет доли ни в одном СПГ-проекте, у которого нет своих газовозов, который не подписывает никакие контракты на поставку. Это сделки конкретных участников экономической деятельности. Какая-то, вероятнее всего, из европейских компаний где-то приобрела партию сжиженного природного газа. Молодцы, поздравляем. Ждите следующего газовоза, может быть, через пару недель придет. Если вас устраивает газовое обеспечение в таком режиме, живите с этим. Это ваш выбор. Мы здесь точно ни при чем. Вертикальный газовый коридор – это проект Европейского Союза. Основан он на том, что после включения в работу турецкого потока трансбалканский газопровод «Газпрома» больше не нужен. Он давно амортизирован, отдельные его участки давно раскуплены, просто перестал идти газ. Трубопровод, напоминаю, начинался у нас с Западной Сибири, проходил через территорию Украины, уходил дальше через Молдавию в Румынию и добирался, там самое дальнее его
участке Италия. Поставлены интерконнекторы, теперь можно газ по этому трубопроводу прокачивать в любом направлении, с севера на юг, с юга на север. А дальше возникла следующая конструкция про газовую перемычку между Украиной и Польшей, я уже сказал. Польша и Литва построили газ-интерконнектор Поланд-Литвания, так это называется, 2,5 миллиарда кубометров в год в каждом из направлений. Либо из Польши в Литву 2,5, либо в обратном направлении. И дальше, по замыслу европейских архитекторов, до Литвы добрались, дальше никуда не исчезнувшая советская система магистральных газопроводов соединяет все газовые системы Литвы, Латвии и Эстонии, добрались до Эстонии, замечательно. Дальше, я забываю уже все эти названия, еще один магистральный газопровод из Финляндии в Эстонию, тоже режим интерконнектора, в обоих направлениях можно прокачивать. Замечательно. То есть, начиная с юга, есть регистрационный терминал у Италии, есть регистрационный терминал у Греции, получаем СПГ, возвращаем в обычное состояние, прокачиваем на север. В обратном направлении регистрационный терминал Инко, Финляндия, получили, регистрировали, продавливаем на юг. Литва, регистрационный терминал Индепенденс, получили СПГ, регистрировали, отправили на юг. Ну и, конечно, Польша в Свиноujście. Всем хорош, все замечательно, со всех сторон качается СПГ, все себя прекрасно чувствуют. Но вот эта дискретность поставок, которая отличает поставки СПГ от трубопроводных, в случае трубопровода давление дали, газ идет и идет. В случае СПГ один танкер получили, ждем и ждем. Может, через неделю придет, может, через 2 дня, а может, через месяц, потому что шторм на море. Обеспечивать газом в таком режиме, ну, естественно, мягко будет сказано, неразумно, неудобно, небезопасно. Где-то придется останавливать работу электростанции. Требуется подземное хранилище газа. И центральным связующим звеном, по замыслу, опять же, брюссельских проектировщиков, должны были стать подземные хранилища газа на территории Львовской области. Вот в этом случае все замечательно. Можно получать СПГ с севера, с юга, необходимые объемы накапливать на территории Львовской области в случае необходимости. Извлекаем, раздаем, все замечательно. Но начиная с 2022 года желающих СПГ это тоже не государство. То, что получают газ в Греции, это конкретные энергетические компании, которые должны подписать контракты и так далее, и так далее. Вот среди европейских энергетических компаний, желающих закачивать газ в ПХГ на территории Львовской области, не наблюдается. Даже не знаю почему. Там опять все время какие-то технические поломки, и у европейских энергетиков есть подозрение, что газ на хранение отправить можно. А вот можно ли будет его извлечь, с учетом вот этих некондиционных кондиционеров и прочего, срок хранения может быть равен бесконечности. Я думаю, что даже если у кого-то из энергетических компаний есть мысли вот в такой бизнес поиграть, может быть, там высокая маржинальность, давайте рискнем. Но в любом случае под контракт нужно будет положить еще и страховой полис. И вот у страховых компаний отношение к такому бизнесу. Ну вот Сергею Викторовичу можно эти слова говорить, а мне нет. Желающих не нашлось. Соответственно, весь этот проект с вертикальным коридором повис в воздухе, грубо говоря. Тем более, что выяснилось, что поставки с юга, почему сейчас Польша, регистрационный терминал Свиноujście, если, конечно, верить этому человеку, который считает, что он министр энергетики Украины. Потому что с юга получается совсем дорого. Совсем дорого получается, потому что Румыния выставила такой тариф за транзит, что в результате, если с этой страны газ на Украину прокачивать, то цена получается в 2 раза выше, чем с севера. Еврокомиссия даже по этому поводу направила исковое заявление в суд на Румынию. Румыния ничего не делает. Она знает, что европейские суды это года 3 в запасе точно есть. Поэтому поставки с юга, а помните, были тестовые поставки азербайджанского газа, тоже через Балканский вот этот отрезок с юга на север. Один раз попробовали, я так понимаю, на калькуляторе посмотрели, что получилось, сказали спасибо, больше не надо.
Вот вся история с этим вертикальным газовым коридором. Либо есть крупные подземные хранилища газа, которые делают этот проект реальным, либо их нет. На день сегодняшний общее мнение энергетических компаний Европы: этих подземных хранилищ нет. Может быть, когда-нибудь что-нибудь изменится, но для них сейчас в этой графе просто прочерк. Вот такая история с вертикальным газовым коридором. Он как бы есть, но его как бы нет. Ну да, как и Или, как любят говорить на одном известном производственном объединении, можно было бы использовать вертикальный газовый коридор. Но зачем? Давай двинемся на восток. С утра сегодня выходили у нас на лентах сообщения большими буквами со ссылкой на руководителя Росатома Алексея Лихачева о том, что на ЛЭП «Ферросплавная» начались восстановительные работы. Мы помним, что в конце года «Ферросплавная» и вторая линия были запущены. Получается, у нас опять проблемы с внешним энергообеспечением Запорожской атомной электростанции случились. Ну, к сожалению, это уже совершенно традиционным стало. Надо время от времени требовать от Грузии поучаствовать в качестве посредника, добиться локального перемирия, там, где необходимо провести ремонтные работы и восстанавливать то ферросплавную линию электропередач, то Днепровскую, 750 или 330 киловольт. Да, для того, чтобы работали все насосы, необходимые для циркуляции воды в активных зонах реакторов, в бассейнах выдержки, электроэнергия должна приходить извне. Таковы правила МАГАТЭ. Но собственная генерация должна быть в обязательном порядке обеспечена не менее чем 10 суток без поступления электроэнергии извне. Рекорд, который вынуждены были поставить специалисты, работающие на Запорожской атомной электростанции, 29 суток, то есть втрое превышено. И здесь у нас коллизия. Мы называем линии электропередач и почему-то стесняемся говорить, что электроэнергия приходит из объединенной энергосистемы Украины. Но это чистая правда. То, что приходит на питание насосов Запорожской атомной электростанции, сгенерировано в объединенной энергосистеме Украины. Но это чистая правда. Причем нет конкретной электростанции, которая обеспечивает, конкретная электростанция генерирует для того, чтобы работала Запорожская атомная электростанция. Фильтруется все через подстанцию Запорожская, так она называется. Класс 750-330. Там два варианта. Либо 750 киловольт получили и напрямую их отправили на Запорожскую атомную электростанцию, либо, если какие-то технические проблемы или решения оператора Объединенной энергосистемы Украины, снизили напряжение до 330 и отправили по ферросплавной. Понятно, что Запорожская подстанция обеспечивает электроэнергией отнюдь не только Запорожскую АЭС. Ну, совершенно понятно, что туда же подключены всевозможные потребители, работающие на военно-промышленный комплекс Украины. Очевидно. И как в этой ситуации поступать? С одной стороны, лучший способ остановить всевозможные ремонтные заводы, которые технику в порядок приводят, производят боеприпасы, те же БПЛА, это оставить без электрообеспечения. Оптимальный вариант, чтобы не было человеческих жертв, просто отключаем подстанцию известными способами. В случае Запорожской, подстанция Запорожская, ну, попробуй это сделать. С одной стороны, есть военная необходимость это сделать, с другой стороны, нельзя обесточить Запорожскую атомную электростанцию. Постоянные коллизии из-за этого. И, ну, здесь вот, когда нам говорят, а почему, ну, даже президент России говорит о том, что возможны варианты какого-то совместного использования Запорожской атомной электростанции, да вот поэтому. Пока не появятся новые линии электропередач, ну, страхующие Запорожскую атомную электростанцию в России, мы связаны с объединенной энергосистемой Украины. Это неприятный факт, но он не перестает быть фактом. То, что у нас об этом почему-то не говорят вслух, ну давайте я скажу. Да, действительно, электроэнергия идет оттуда, да, через подстанцию Запорожская. Ну, вот так сложились обстоятельства. Так выглядит объединенная энергосистема, схема электропитания в этом регионе Украины на день сегодняшний. Возможно это изменить? Ну, я уверен, что с инженерной точки зрения, да. Но заниматься инженерными работами в тех условиях, в которых находятся окрестности города Энергодара, невозможно. Понятно, что попытки построить новые воздушные линии, проложить кабели, ну, это слишком сложно, это рисковать человеческими жизнями.